заводе Hyundai i40 с пробегом 155 тысяч. Нашный мотор, жалобы клиента, расход масла, присутствует стук при холодном запуске. Будем скидывать двигатель, дефектовать мотор. Итак, двигатель разобран. Больше всего пострадал первый, третий цилиндр. Блок будем растачивать. Ремонт размер. Поршневая задрана. Кольца закоксованы. Коленвал в идеальном состоянии, останется в стандартном размере. Диск корзины выжимной в хорошем состоянии. Выработка нареза в предвалах незначительно. Масляный насос в хорошем состоянии. Натяжитель вылез на процентов 50-60. Комплект цепей будем менять. Гидрокомпенсаторы в хорошем состоянии. Помпа не потекшая, люфтов не обнаружено. По ГБЦ проведем полный ремонт. В принципе все, не так все печально. Составляем список, согласуем с клиентом и приступаем к сборке.